Ну, я здесь потому что сейчас буду выходить из подъезда. И идти на остановку. А затем я поеду, и мы встретимся с Машей. Кстати, вот, смотрите, я вышла. Всем привет, я вышла на улицу, и сейчас я иду в школу. Я уже выбрала на мою любимую, и иду в школу. Сегодня у нас 7 уроков английский, математик, искусство, история руси, русский, русский литературу и частный фармер. У нас уже такой холодный, я замерзну. А еще у меня хочется завести машину, ребят. Это слух. Ладно, видимо, сейчас хочу тоже. Так, короче, мы уже пришли в школу, переоделись и идем на Англию. Все, у нас закончился Ребята, еще раз всем привет, мы садились в столовку, купили коктейли, подежурили, все сиськи в тесте, я уже съела И сейчас будет искусство, сейчас будет искусство, это самое худшее, что может быть в нашей жизни а наш одноклассник нашел сок И забрал его Вот мы с нашей дежурной, я уже прошел второй урок, О, мы с 10 минут ушли, сейчас мы идем дежурить в столовку Итак, я уже прислала домой все. И вот я уже выхожу, иду на танцы, танцы начинаются в 5.30, сейчас я иду туда, потому что, ну, иду пораньше, потому что мне нужно покушать, а потом заплестись, так как я с хвостом, а нам нужны гульки, ну и потом, потом, потом у нас занятия. Мы с Машей не записали видео, как мы идем со школы вдвоем, потому что ей сегодня нужно было по срочнику убежать на тренировку. Прям, просто ран. И, и мы решили, что я закончу нашу наш, видео, наш сегодняшний влог. А я уже еду в станцию, на тралике Да, потому что я продолжаю девочку. И вот я уже вышла из тралика, перебежала светофор. И сейчас иду домой.